На конкурс дети читают стихи. Тодор Григорий, 12 лет, город Новосибирск. Саша Черный. Песня ветра. В небе белые овечки, гу! Я дунул и прогнал, разболтал волну на речке, ветку с липой оборвал, покачался на осинке, засвистал и марш вперед, наклоняй колес вершинки. Еду в город на восход, вею, рею, вверх за тучи, в бок и вниз, дую, вею. Вот и город. Эй, очнись! Дал старушке под коленкой, с визгом дунул через мост, грохнул вывеской об стенку, завернул собаке хвост. Эй, горбун, держи-ка шляпу, понеслась вдоль дороги грязь. Вон, вытягивая лапу, он бежит за ней, бронясь. Вею, рею, раскачал все фонари, дую, вею. Кто за мной? И раз, два, три. Здравствуй, Катя. Ты из школы? Две косички, кнопкой нос. Я, приятель твой веселый, сдернуть шапочку с волос, взвею фарточек твоей трубкой, закручу тебя волчком. Рассмеялась, ну и зубки погрозила кулачком. Вею, рею, до свидания, надо в лес. Дую, вею, вверх все выше, через крыши, вверх все выше, до небес.